поставь. Не, на резину. На дошку стоять. Не, блин, это новый, он итальянский. А китайчатину, зараза, ломает. Ну да, да, вот это вот оригинальный китайцы. О, ёп. Самый охуенный анальгин. Какой? О, это анальгин хороший тоже. Ну это импортный анальгин. Не, у меня тоже импортный. Что, здесь нахер с молотком? Смотри, нежно прям закончил. Ну да, с Элегантно. молотком. Я кого-то видел с молотком. Он так все долбит. Черная паста. Блин, воды тут, блин, вот так вот. Гранула. Раз опустишь, Кайфуешь? Не, а что, пусть вылезает. Зачем терроризировать?